Вечер, ты помнишь? Дальше я забыла. Ничего страшного. Главное, что наш друг прелестный того задремал. Ну, я дальше пошла учить. Верочка, ты же знаешь, чтобы как следует все выучить, нужно обязательно несколько раз повторить вслух. А я, кажется, придумал, как совместить приятное с полезным. И навестим поля пустые, и леса недавно столь густые, и берег милый для меня. Вера, давай еще раз, чтобы закрепить. Александр Сергеевич Пушкин. Зимнее утро. Мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный.